Утро на телеканале «Россия» продолжают «Вести Чувашия». В студии Дарья Паскарюк. Здравствуйте. На календаре четверг, 18 января. Сегодня в республике стартуют семинары по господдержке фермеров и кооперативов. Специалисты предприятия агроинноваций расскажут, как подготовиться к конкурсному отбору на гранты, например, для семейных ферм, агростартап и перспектива. Обучение будет проходить каждый четверг. Если районы к нам обращаются, мы к ним тоже выезжаем, тоже рассказываем. Мы заявляемся в район о том, что мы готовы к вам приехать и рассказать о тех формах поддержки, которые есть. Такая работа позволяет Чувашской республике быть одним из успешных по участию сельского населения в этой грантовой поддержке. Действительно, охват господдержкой фермеров и кооперативов в Чувашии большой. Так, в прошлом году сельхозтоваропроизводители получили 63 гранта. Наиболее популярным стал агростартап. Было определено 35 победителей конкурса. Общая же сумма поддержки от государства в 2023 году составила 372 миллиона рублей. За прошлый год мошенники заработали на доверчивых жителях республики более миллиарда рублей. Об этом сообщили в управлении МВД по Чувашии. Всего было зарегистрировано 4407 преступлений. Наибольшее количество жертв аферистов вновь в Чебоксарах. Они убеждают пострадавших, что их средства в опасности, и предлагают защитить деньги. Однако безопасный счет в итоге оказывается ловушкой. Попасться на уловки телефонных мошенников могут даже сами работники банков. Накануне 54-летней жительнице Новочебоксарска позвонила неизвестная и представила сотрудницей Центробанка. Старшая коллега предупредила, что якобы кто-то пытается оформить на имя женщины кредит. После подозрительного звонка жительница города Спутника обратилась в полицию. Но сила убеждения злоумышленницы оказалась сильнее, и женщина все же перевела ей 150 тысяч рублей. Сейчас по факту мошенничества возбуждено уголовное дело. Сколько обитателей в лесах нашей республики? Инспекторы дирекции по охране животного мира Минприроды Чувашии приступили к проведению ежегодного зимнего учета птиц и зверей. Специалистам предстоит пройти более 5000 километров. Подсчитывать животных будут двумя способами – методом зимнего маршрутного учета и шумового прогона. Работы завершатся 15 марта. Весной на основании полученных данных будут определены квоты добычи охотничьих ресурсов. Что делать с елкой после Нового года? Этот вопрос актуален для тех, кто на праздник украшает живое хвойное дерево. Не спешите его выбрасывать. До конца месяца в ботаническом саду проходит сбор елей. Перед тем, как принять участие в экологической акции, необходимо освободить елку от мишуры, скотча, искусственного снега и сдать ее сотрудникам ботанического сада. После деревья будут переработаны. Их измельчат и превратят в щепу. Она может пригодиться, например, в сельском хозяйстве. Ей посыпают почву для защиты от сорняков и промерзания. Сегодня православный мир отмечает крещенский сочельник. В этот день в храмах освящают воду, а после вечерней службы верующие окунаются в прорубь. Напомню, в Чувашии будут открыты более 200 купелей и около 100 мест для купания. Таковы вести к этому часу. Желаю вам хорошего дня. Оставайтесь на телеканале «Россия».